Привет всем любителям экзотических и необычных растений. Меня зовут Карина и добро пожаловать в мой экзотический уголок. Сегодня у нас интересный эксперимент. Я пересаживаю Platycerium bifurcatum на доску. Это мой первый опыт с этим удивительным папоротником, и я хочу поделиться с вами этим процессом. Этот красавец из питомника экзотических растений, куда я недавно ездила. Если хотите узнать, как я его выбирала, посмотрите мое прошлое видео. Ссылку я оставила в описании. Platycerium – это эпифит, который в дикой природе живет не в земле, а на деревьях. Поэтому для его пересадки очень важно подобрать правильную основу, которая будет имитировать естественные условия. Основа должна быть достаточно большой, чтобы корни растения могли свободно разместиться и закрепиться. Вот эта доска идеально подходит для моего платисериума. Она сделана из натурального дерева, ее мне сделал мой муж, за что ему огромное спасибо. Размер этой доски 31 на 31 сантиметр. Обратите внимание, здесь есть небольшое углубление. Оно нужно для размещения самого растения и природных материалов. Эта доска будет обеспечивать хорошую вентиляцию и стабильность для растения. Давайте обратим внимание на материалы, которые я выбрала для пересадки. Почему я выбрала именно их? А потому что платицериум нуждается в легкой, воздушной и влагоемкой среде. Именно эти материалы создадут для него все необходимые условия. Кокосовое волокно – это отличный материал для удержания влаги. Волокно создает влажную среду вокруг корней, но при этом не переувлажняет их, так как хорошо пропускает воздух. Кокосовое волокно, которое я использую, это не покупной материал, а результат моего небольшого эксперимента. Еще один материал, который я буду использовать, это сухие щепки старой драцены. Щепки – это натуральный материал, который я решила использовать для создания структуры и дополнительной аэрации. Они помогают избежать уплотнения субстрата, обеспечивая корням доступ к кислороду. Кроме того, щепки добавляют естественности и создают эффект природного крепления, как будто платисериум растет на дереве в дикой природе. Посмотрите, а это ткань из корней. Да-да, из настоящих корней растения. Этот материал – настоящая находка. Ткань из сросшихся корней отлично удерживает влагу и со временем не разлагается. Она мягкая, но прочная, что позволяет аккуратно зафиксировать корни платисериума на доске. Если у вас нет ткани из корней, не переживайте. Ее можно заменить на любые аналогичные материалы. Полный перечень я оставлю под видео в описании. Обязательно туда загляните. А это кора пальмы. И еще один материал, который идеально подходит для эпифитов. Она легкая, пористая и отлично удерживает влагу, создавая комфортные условия для корней. Кора также добавляет естественности и помогает воссоздать природную среду обитания платисериума. Сегодня я буду использовать нестандартный способ крепления платисериума, который редко где встречала и решила попробовать сама. Это станет еще одним моим небольшим экспериментом. Все просто, но очень эффективно. Хочу уточнить, почему эпифитные садоводы выбирают именно леску. Во-первых, прозрачная леска эстетична и незаметна на фоне растения. Во-вторых, она доступна и легко найдется в хозяйственных магазинах. И самое главное, она прочная и долговечная, не гниет и не портится от влаги. Теперь, когда мы разобрались с материалами и инструментами, давайте перейдем к процессу пересадки. Извлекаем платисериум из пакета и очищаем от земли.
Аккуратно размещаем растение в углублении, равномерно распределяя корни. Отмечаем мелом края растения. Убираем растение в сторону. Вбиваем 8 гвоздей по линии сверху, снизу, вправо, влево между этих промежутков. Добавляем субстрат, чтобы зафиксировать корни и обеспечить влажность. Заполняем углубление и делаем толстый слой субстрата. Субстрат слегка увлажняем из пульверизатора. Это поможет уменьшить стресс для растения, так как корни сразу попадут во влажную среду. Также это поможет упростить укладку субстрата, ведь влажные материалы проще формировать и распределять. Следите, чтобы он был влажным, но не мокрым. Излишки воды могут привести к загниванию корней. Кладем растение сверху субстрата. Очень важно, стерильные листья, они же округлые, должны оставаться снаружи субстрата, чтобы выполнять свои функции крепления и питания, избегать загнивания и поддерживать естественный рост платисериума. Как вы могли заметить, до пересадки мое растение росло неправильно. Часть стерильных листьев была закопана в земле. Это неправильно для полноценного роста растения. Это действительно важный момент, и я расскажу о нем и о самом платисериуме в одном из моих следующих видео. Кладем больше субстрата сверху корней, по бокам, не закрывая стерильные листья. Сверху субстрата кладем намоченную ткань из корней, чтобы она лучше прилегала к субстрату. Сверху ткани из корней кладем кору пальмы. Продеваем леску через гвоздики, создавая сетку или крест-накрест, чтобы надежно зафиксировать растение. Проходим по стерильным корням. Леска не должна слишком сильно давить на платисериум, чтобы не повредить его. После крепления проверяем, чтобы растение было устойчиво зафиксировано. Переворачиваем вертикально доску. Проверяем, чтобы материалы оставались на своем месте, не сдвигаясь и не выпадая при легком наклоне доски. Вот и подошел к концу наш процесс пересадки. Знаете, это действительно был интересный опыт. Сначала мне казалось, что такой метод посадки будет сложным, и я столкнусь со множеством трудностей. Однако оказалось все не так страшно, как я думала. Сам процесс был понятным и довольно увлекательным. Я надеюсь, что мой платисериум будет чувствовать себя комфортно в новых условиях. Теперь главное следить за уровнем влажности и дать растению время на адаптацию.
Если это видео было полезным для вас, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал и не стесняйтесь делиться своим опытом в комментариях. Я с нетерпением жду ваших отзывов и предложений. Спасибо, что были со мной на протяжении всего видео. До встречи в новом выпуске и в моем экзотическом саду.